Ну, надо сразу уточнить, что злободневная пьеса стала после того, как Анатолий Исакич решил все-таки согласиться с тем вариантом финала, который в результате вот как бы нашей работы мы предложили. То есть он почитал, сказал, да, это любопытно, работаете. И 2003 год, когда была создана пьеса, тогда, конечно, и в потенции не было в Украине, чтобы мы могли заявлять о рождении нового героя. Там пьеса была, как бы, одни мерзавцы борются с другими мерзавцами. Это, конечно, наша попытка, нас, театра, поговорить с сегодняшним зрителем после событий 2013 -го года. То есть я считаю, что Украина теперь делится до 2013, до Майдана и после Майдана. И все, что мы предложили, это наши личные размышления относительно того текста, который вот написан, я считаю, очень талантливым драматургом. Хотя он должен сразу сказать, вот прошло ну, почти неделя да, после премьеры, и количество людей, которые посмотрели два спектакля, открытый прогон, достаточно велико. Но вот люди, которые, как они утверждают, знают театр, разбираются в театре, не приняли пьесу. То есть для них это как бы вчерашний день. А для меня это очень удивительно. Потому что я считаю, что Крым открыл э, одну такую странную закономерность в нашем обществе. И в этой пьесе эта закономерность очень наглядно проявлена. И благодаря тому, что мы предложили такую сценографию и, скажем, такой антураж, это только подчеркнуто. Я имею в виду, ну вот Шекспир сделал такое открытие, да, весь мир театр. И мы пользуемся этим 400 там уже с лишним лет. И это уже стал трюизмом. Но Крым открыл еще более усугубляющую как бы мысль. Весь мир тюрьма, и все действие происходит в тюрьме. И, конечно, подспудно, я думаю, каждый присутствующий на спектакле это понял. Может быть, он еще не стал разбираться логически, но согласиться с тем, что мы живем в тюрьме, что мы настоящие зеки и что какие-то бунты, которые возникают в тюрьме, приводят к каким-то, может быть, видоизменениям той власти, которая все равно плющит народ. И, конечно, наш спектакль – это открытое воззвание каждому из нас, что только освободив себя лично, свои мозги, душу, мы можем говорить о свободной стране, о свободных людях, об искусстве, а не о потакании, знаете, вот вот вы задали этот вопрос. Да, конечно, красивый театр Магара после ремонта. Это самое красивое здание не только в городе, но и, наверное, во всей стране. Да, привлекает зрителя прежде всего, что можно прийти отдохнуть, расслабиться, получить какой-то такой, знаете, заряд отдохновения. Но никто никогда театр не принуждал идти на поводу у публики. Всегда театр, еще с древних времен, а мы считаемся как бы все-таки европейской цивилизацией. Это острейшие вопросы. Публика должна приходить в театр, извините, не к ящику, к телевизору, да, а вот в соучастии, э, в разговоре, в диалоге. Ну вот мы это вот попро попробовали через этот спектакль, через наш, нашу, вот, наши эти действия да, поговорить с публикой.